За якими уроками проходиться раз. Половина учасників є продавці, половина продавці. протягом всієї гри. Я абсолютно вибачна. От Зараз абсолютно. буду роздавати картки і кому що потрапить. Зелені у нас продавці, жовті у нас покупці. Як ми з вами що конкретно ви робите? Продавці продають. Так? Ось продавець, він продає. Я покупець, я ми зараз один раз я покажу вам, як це буде відбувати. У мене ось тут на оцій карточці покупця, ну ви вже знайомі з цими картками, так? є ціна 9 гривень. У вас у продавців буде ціна, за якою ви не можете продати дешевше, ніж в тій карточці. А я не можу купити дорожче, ніж у мене ось тут. Так? Якщо я куплю. Набагато дешевше, ну то я молодець. Да? У мене написано 9 гривень, да? і я шукаю собі купити за 9 або дешевше. Якщо я куплю дешевше, за 5 гривень мені вдасться купити, да? я нікому не показую, скільки у мене грошей. Да? Ось нікому. Я тільки дивлюся, по скільки, по чому ви продаєте, так. Да? І шукаю собі. Ну, 9 гривень це преділ, по якому я купити. Да? Желательно мені купити ще дешевше. То есть купить за 5, за 4, и я не показываю, сколько у меня денег, хожу, вы должны продать как можно дороже. Вы тоже не показываете свою карточку. Здесь написано 6 гривен. Конечно, чем, если вы продадите за 10, то вы большой молодец. Да? Вот посмотрите, после того, как я найду своего продавца, вот я хожу, смотрю, спрашиваю, почему, Хочу купить, естественно, дешевле, чем по 9 гривен, да? Нашла. Мы договорились с товарищем и у нас сделка состоялась. Он доволен ценой, я доволен ценой. Что мы делаем дальше? Я со своей карточкой и со своим знанием того, почем я купила яблоки, я иду вот сюда, к вот этому листочку. Там стоит Аня Костик. И я... Аня! Я покупатель, рассказываю Ане, о чем я купила льда. остаются сидеть, покупатели <свистит> вы отмечаете продавцы покупатели в конце игры. Ну, покупатель сразу купил и подошел, сказал, а продавцы уже в конце, за сколько ты купил, ты подходишь, говоришь, Аню, рынок открыт. я вам задам несколько вопросов по ходу того, что вы увидели вот каким образом функционирует рынок Значит, продавцы получали три раза разные карточки да, три раза разные карточки первый раз получили да, карточку. Это цена, это себестоимость вашей продукции. Ниже этой цены вы продать не можете, да, как бы иначе вы останетесь в минусе. Поднимите руку, кому удалось а, в первой игре продать с прибылью. Скажите мне, пожалуйста, а почему так получилось, что вы продали с прибылью? У меня было уже как бы было больше вероятность того, что... То есть у вас была низкая себестоимость да. продукции. Первый, третий раз было 5,4. А предпринимателей... Это здорово, да. да? А покупатели были согласны. А, а покупались минимум 7 и выше, да. а я уже А ты уже по-любому в да. плюс, потому что самая минимальная цена покупки была 7. Да. Да? Да. То есть обратите да. внимание, технология да. производства, да? А ведь в цену, в да. цену заложено, мы с вами знаем, да, в цену товара и производство, транспортировка, налоги. Туда же заложена ваша прибыль, да? И уже если вы рассчитываете на прибыль, товарищ Пономаренко, в 5 гривен, то чем больше продажная цена, чем лучше. Скажите, а кто остался в минусе в первой игре продавцы? Кто там? Почему, Влад? С какая у вас была, вы зафиксировали? 14 цена продажная была. Обратите внимание, вы могли конкурировать с товарищем Панамареном? Нет, потому что 5 гривен он уже был согласен продавать. Цена на рынке установилась выше даже, да, но намного ниже, нежели вы могли продать. Технология производства ваших яблок оказалась неудачной. Только 14 гривен, да? вы могли получить прибыль и никто не согласился купить, потому что в среднем цена была 7-8 гривен продажности. Значит, посмотрите, сколько залог, чем дороже производство, да, тем меньше прибыль вы можете ожидать. А покупатели вот здесь вот хвастались своими заработками. Скажите, пожалуйста, фраза прозвучала Какие же махинации? Вот так так у него было 15 гривен на карточке. Он мог купить даже. Вот я еще не получала. А он ходил и прибеднялся. И говорит, подайте два яблока просто так. Це більше жилаючі продавати. А тепер дівчата нарисують нам графік попиту і пропозиції. Ось тут, на цьому листочку. Аня рисує графік попиту. Аліна графік пропозиції. І ми вияснимо, а яка ж рівноважна ціна склала.